Всем привет! Я уже на площади. Приехала к Данилу на работу. Сегодня мы едем снова на массаж. Он бы мог сходить один, причем массажист попросила, чтобы он приехал сам. Но буду сидеть в машине. Но вообще у меня по плану прогуляться где-нибудь там. Иду искать машину нашу. Где-то она там стоит. Где-то должен Данил еще идти. Сказал, сейчас выйду. Так и нету. Ладно, пойду пока машину найду. Красиво тут все-таки, смотрите, сколько елочек тут. Так, пойду вон там. Тут еще снег лежит. Ой, тут грязь. Так не пройдешь. Ладно, пойду здесь. Ой, я вижу нашу машину. Вон она стоит. Машину нашла, а Данила нет. Вот задумчивый. А вон он идет. Вон он сейчас из-за деревьев выйдет. Вон он идет. Привет! Привет! Ну что, Данил пошел на массаж, а я пошла в Мегу. Пока погуляю, похожу по магазину.
же самое, что и было. Ничего интересного нету. В бутики даже не стала заходить. В один зашла. По-моему, все однотипное. Но мне не понравилось. Это на вкус и цвет товарища нет, как говорится. Но мне что-то не очень. Вот. Другие не стала заходить. Да и смысл, если я ничего не собираюсь покупать. Так, погуляла по Меге. Просто давно там не была. Давно, даже не 1 год назад. Больше. Вот, жду Данила теперь. Я погуляла полчаса всего, где-то примерно минут через 30. И он должен уже выйти. Сегодня массажист. Она попросила, чтобы он пришел один. Она считает... У Данила вообще, я не знаю, кто смотрел мои видео, нет, у него болит спина. Когда-то летом, позапрошлым, по-моему, или прошлым, он неудачно лазил на чердаке, и что-то он там себе смесил или зажал, неизвестно. Но мы так поняли, что это мышцу он зажал. Вот, и сейчас она у него болит. Нашли вот массажиста вот этого нашли, девушку. Один раз он к ней сходил, говорит, что лучше намного стало. Тогда мы были вместе. А сейчас она попросила, чтобы он пришел туда один. Она считает, что у него еще психосоматика. Я не знаю, как можно Данилу еще повправлять там мозг по поводу психосоматики, потому что он вообще не верит в никаких специалистов, таких как психологов, психиатров и всякое подобное. Ну, посмотрим, как у него прошел прием его. Расскажет, наверное, что ему там наговорили. Ну да ладно. Все-таки да ему массаж делают. Пускай сходит, что я там буду сидеть. Прошло полчаса, Данила так и нет, уже на улице стемнело. Смотрите, какое у нас колесо обозрения. Я сижу на него, любуюсь в зеркало. Сейчас покажу вам. Вот. Всякие разные цвета. Уже скоро наизусть буду знать, какие зачем идут. Замерзла, включила я печку в машине, сижу, греюсь. Самое интересное, что не факт, что он будет час, там он может и больше там пробыть. Не люблю ждать, вообще терпеть не могу. Но надо. Буквально только записала видео, что Данила нет, час прошло минут 5, и Данила написал, что идет. Сейчас поедем домой. Сейчас расскажет, как он... Я не знаю, захочется на камеру рассказывать, как у него прошел сеанс или нет, но потом, если что, я вам расскажу. Села ты за руль или не села? Села. Чё? Рассказывай. Как тебе? Да хорошо. Почти здоров. Это как? Ну, понравилось. Ну, сегодня полегче. Ну, хорошо. Пробки Аль-Фараби. Едем домой и попали в такую пробку. Ну, неудивительно, время 6:30. Пока доберемся. Да сейчас быстро мы доедем. Показывала 25 минут ехать до дома. Хотели включить камин перед просмотром сериала. Включили, а наша лампа моргнула и выключилась. Перегорела лампочка. Да видно черная, да? Черный. Ой, она опять моргнула. Что-то не контачит. Это не целое. А что может быть? Может, вот в этой что-то? Нет, там внутри сейчас.
Там же выключено было. Как-то странно. Столько стояла без дела. Работать только началась и перегорела что-то там. Лампочки у нас такой нет, да? Я не помню, мы на холодильник покупали. А похоже, где вторая? Нет, Скорее всего, сгорела. она не догорела как бы. Ну уже все. Ну, камина вечером не будет, видимо. Я не помню. Ладно, я пойду. Я вообще шла одеяло закинуть в стирку. Пойду закину пока. Так, Данил нашел лампочку. Что это? Вперед. Да будет свет. Ура! Камин спасен. Мы, кстати, уже давно дома. Поужинали, сходили в магазин, купили орехи к просмотру сериала, начистили фрукты. Вот. Будем сейчас продолжать смотреть сериал. Время у нас без 50. У меня новый друг вылез. Первый только прошел, шрамик остался. Второй вылез. И вот здесь еще, я не знаю, это от маски, что ли. В общем, никак не пройдут. Один пройдет, новый вылезет. Так что извините за такой вид. Посмотрели мы одну серию сериала, осталось еще 3. Пока непонятно, что-то к развязке как-то не движется. Сейчас уже будем ложиться спать. Данил сушится. Не знаю, слышно вам или нет, фен. Вот, будем ложиться спать. Завтра у меня такой ответственный день достаточно. Еще одеяло постиралась только что. Я про него совсем забыла. Ладно, будем ложиться спать. Всем спокойной ночи. Встретимся с вами завтра.